Життя не запыняется на селфи-палате, або ж на дронах. Но продолжите и стартап-шоу, и мы будем радовать вас новыми новинками. И рады вам сообщить, что стартап-шоу сегодня открывает свои гостеприимные объятия, и вновь мы рады вас удивлять. же мы удивим сегодня новым электромобилем от Tesla. Селфи должно 8 років. И, кстати, про селфи еще и что такое гига-селфи услышим. Как попри все реализовать себе у интернет-профессиях, про это будем общаться с организаторами проекта D&D Digital «Зроби себе сам». И прямо сейчас мы будем делать ваше настроение еще круче, потому что вспоминать будем, что происходило ранее в истории в этот день. 1947 рік. Встановлено супер рекорд, а саме, відомий выпробовал Чалз Ягер, пакша провышает на литокушвы к звуку горизонтальному полете. И пока вы слышите стремительное yeah! ощущение скорости, yeah! мы yeah! будем ритмично yeah! покачиваться, yeah! потому что сегодня день рождения у того самого, кто задает мировые ритмы и нестандартные рамки нашего общества. Именно Ашер сегодня родился 1978 года рождения. Он, кстати, американский певец, актер, и у него он настоящий премия носит, потому что в его, на его кону, значит, 7 премий Грэмми, 4 премии World Music Awards, 4 премии American Music Awards и 19 премий Billboard Music Awards. Ничего себе! Это не що, скучно же ему жить-то! Это до него в гости, он будет рассказывать про каждую премию отдельно, то это до вечера, поэтому лучше переходить до наших суперцерок, которые будут быстро отвечать на вопросы лайка. Да, настолько быстро, что толком мы даже не поймем, что же не такого нам наотвечали. Сегодня нас интересует, что такое гига-селфи. Гига-селфи? Гига-селфи – это... Селфи Степаном Гигой. Йоханой Бабай. Кило – это тысяча. Есть мега-селфи, есть little селфи Гига – миллион. Есть смол-селфи, это гига-селфи. Мне даже сложно представить. Ну, это селфи с, с большим чем? количеством людей. Гига. Миллион людей, запечатленные на одной фотографии. И лицо которых не влазит э, в кадр. Лицо в виде блюдца. С автором на расстоянии вытянутой руки. Селфи, яке важить один гигабайт. Инновации, специальные насадочки на экран, на камеру. Это селфи в очень хорошем качестве, которые весят прямо несколько гигов. Селфи масштабного, наверное, плана, масштабного формата, когда э, делают селфи где-нибудь на стадионе или в метро в час пик. Ну хорошо, оставим так. – это такой же себе а, селфи, самый обычный фотоснимок, но только на очень длинном-длинном расстоянии. Вашей руки не хватит, а палочки для селфи тоже не хватит, поэтому придется его сделать с помощью дрона. Будь у тренде прогрессивнейшего, Знаемся с новинками из света высоких технологий прямо сейчас у стартап-шоу с 3 в одному» на М1. И мы сейчас с вами говорим про мечту, которая реально совсем вскоре уже воплотится в реальность, а именно семейный электромобиль от Тесла. Так, назвал его Model X. Он будет гонять по просторам вашей, вашей страны 400 километров на одни подзарядки. Уявите себе. При этом разгоняться лишь за 3 секунды, точнее до 100 километров за 3 секунды. И при этом 250 километров. это максимальная скорость всего родинного автомобиля. Но знаете, что самое в нем такое инновационное? Открываться задние двери будут наверх. А также еще на них будут расположены датчики, которые будут позволять не поранить машину. Потому что если ваши... Дизайнерские окрасы решения Слушайте, очень часто просто дети не могут понять, насколько широко можно открывать двери. Так вот, теперь на дверях электромобиля, как называется, господи, Model X, теперь будут расположены специальные датчики. Ваш ребенок ни в коем случае не поцарапает соседнюю стоящие BMW. Я раптом за кормом. <laughs> Добрая. Далее у нас селфи, яке Вісім років Ой, фотографували, знаєте. фотографували, фотографували і не общем, Молодой парень з восім літ подряд займається такою полнейшей чужі. Простите, пожалуйста, Ну чому Сука, це стало вже просто трендом. Сейчас... Я буду суперечатися, тому що Хьюго Корнер з канадського міста Монреаль робив автопортрети на камеру смартфона щодня, продовжив восьми років. Не для того, щоб похизуватися, а для того, щоб показати, як людина доросліше взагалі-то це арт. Вот так, ты просто не понимаешь. Да, запись продолжительностью в скучнейшие две минуты. Мало того, парень себя фотографировал в совершенно таком странном эмоциональном состоянии. Я просто кам... скамьянилый. А, да, и в общем, около... набрала за две минуты это видео около 600 тысяч просмотров на YouTube за 4 дня. Вообще с момента самой этой публикации. И все, действительно, 8 роки, 8 роки, каждый день, делать пику как раз <laughs> цеглиной. То есть, совсем спокойно для чистоты экспериментов. фотографувати і викладати. Також він каже, що наступні 20 років він планує так само себе фотографувати, викладати в інтернет. Це цікаво, інтересно. Так роблять вже не перший раз, і відео дійсно просматриває. Я знаю, що це сподобається наступна новина. Арт об'єкти зі сміття. Да, цьому вам. Кстати, розкажемо через час. до цього. Час. Як попри все реалізувати себе у інтернет-професіях, поговоримо з організаторами проекту ЗІ Діджитал, зроби себе сам, тож зали... залишайтеся. Залишайтеся перед своїми телеприймачами і дивіться уважно. клипы? Дали. Конечно.